Сейчас вы видите вот здесь где-то скрины все этого гайда. Просто у меня телефон слабый. Не могу играть и записывать одновременно. Так и что вот еще скрины. Всем привет, с вами Никита Игроман. Ну как Никита? Вы на канале Ромы, и это реальный гайд, куда записывать все скрипты, которые вы нашли в интернете. И куда записывать и где скачивать. Реальный гайд. Заходим в это приложение. Если что, до видео я ничего не подготавливал. Ведем такой поисковик. Ой. Не ошибитесь ни в одном слове. Это таки надо. Потому что это приложение запускает там скрипты. Так, в любой сайт заходим. Ну, к примеру, ждете, пока файл не загрузится. Сейчас я вам покажу, какой файл нужен, чтобы загрузилось. Вот такой файл, который я выделил. Надо, чтобы он был скачан. Но теперь заходим в Roblox. Кстати, у меня создан пробный аккаунт. Заходим для вас популярные плейсы. Для меня это 99 ночей в лесу. Сейчас вы видите вот здесь где-то скрины все этого гайда. Просто у меня телефон слабый. Не могу играть и записывать одновременно. Так и что вот еще скрины.